Я мама двух дочек, и вот реальность, о которой редко говорят. Если одной что-то нужно, второй это нужно срочно. С девочками нельзя на автомате. Они, как и мы, уже с детства. Ты сказала обычным тоном, они услышали холод. Ты обняла одну чуть дольше, вторая это запомнила. Ты устала и молчишь. Они думают, что что-то не так с ними. Даже если 5 минут назад одной было не надо, то когда взяла вторая, ей нужно это прямо сию секунду. Сначала они друг друга обожают, сюсюкаются, но через минуту у них может быть драка не на жизнь, а на смерть. Одна хочет ко мне, вторая сразу же, правильно, тоже. Если я обнимаю одну, вторая, а ты меня не любишь. Они обе думают, что я люблю вторую больше. Хотя я, по-честному, разрываюсь на 200%, чтобы каждой из них хватило моей любви. С ними я учусь любить одинаково, но в то же время по-разному каждую.